Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Поистине, Билял произносит азан ночью, поэтому продолжайте есть и пить, пока призыв не начнет возглашать Ибн Мактум». Глава. Что следует говорить тому, кто слышит призыв муадзина? Хадис под номером 611. Передают со слов Абу Саида Аль-Худри, да будет доволен им Аллах, о том, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Когда услышите призыв к молитве, повторяйте то, что говорит муадзин». Хадис под номером 612. Передают со слов Исы ибн Тальхи о том, что он слышал, как однажды Муавия, да будет доволен им Аллах, повторил то же самое, что сказал он, то есть муадзин, включая его слова. «И свидетельствую, что Мухаммад – посланник Аллаха. Ашхаду анна Мухаммадан Расуль Аллах». Хадис под номером 613. Яхья ибн Абу Касир сказал: «И некоторые наши братья рассказали мне о том, что он сказал. И когда муадзин сказал: „Спешите на молитву“, Муавия не повторил его слова, а сказал: «Нет мощи и силы ни у кого, кроме Аллаха. Ля хауля валя куввата илля билля», добавив к этому: «Мы слышали, как таким образом произносил эти слова ваш пророк, да благословит его Аллах и приветствует». Глава. Обращение с мольбой дуа к Аллаху после завершения азана. Хадис под номером 614. Передает со слов Джабира ибн Абдуллах, да будет доволен Аллах ими обоими, о том, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «В день воскрешения право на мое заступничество получит тот, кто, выслушав слова азана, будет говорить: „О Аллах, Господь этого совершенного призыва и этой совершающейся молитвы, приведи Мухаммада к Василии“. Тем есть название высшей ступени рая, предназначенной только для пророка, да благословит его Аллах и приветствует, и высокому положению, и направь его к месту достохвальному, который ты обещал ему. Глава. Бросание жребия по стрелам ради произнесения азана. Распространенный в доисламской Аравии способ решения споров, когда мужчины писали свои имена на стрелах, а потом вытягивали одну из них из общей связки. Сообщается, что люди разошлись во мнении относительно азана, и Саад ибн Абу Ваккас бросал между ними жребий. Это произошло при завоевании Кадисии во время правления Умара ибн Аль-Хаттаба, а Саад в это время был у людей амиром. Хадис под номером 615. Передает со слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Если бы люди знали о награде, которая ждет тех, кто произносит слова азана и находится в первом ряду во время общей молитвы, и кроме жребия по стрелам не нашли иного пути для того, чтобы решить, кто станет произносить эти слова и кто займет место в первом ряду, они обязательно прибегали бы к этому. Если бы знали они о той награде, которая ждет начинающего совершать полуденную молитву сразу же после наступления установленного для него времени, то спешили бы к ней на перегонки. И если бы знали они о той награде, которая ожидает принимающих участие в общих вечерних и утренних молитвах, то обязательно являлись бы на эти молитвы в мечеть, даже если бы им приходилось добираться туда ползком. Глава.
разговор во время азана, то есть о дозволенности этого. Сулейман ибн Сурат разговаривал в то время, когда он возвещал азан. Аль-Хасан сказал: «Нет ничего страшного в том, что человек смеется в то время, когда он возвещает азан или икаму. Если дозволено смеяться во время азана и икамы, то есть если дозволено смеяться во время азана и икамы, то дозволенность разговаривать при этом первичнее». Хадис под номером 616. Сообщается, что Абдуллах ибн Аль-Харис сказал: «Однажды днем, когда на улице была грязь и слякоть, Ибн Аббас обращался к нам с проповедью, и когда муадзин дошел до слов «спешите на молитву», «хайя аля-саля», он велел ему воззвать: «Молитва в своих домах, ас-саляту фир-рихаль». И когда люди посмотрели друг на друга из-за этих слов, он сказал: «Это, то есть веление муадзину сказать, молитва в своих домах, делал тот, кто был лучше него, то есть лучше Ибн Аббаса. Поистине она, то есть пятничная молитва, как указывают на это слова, он обращался к нам с проповедью, является обязательной. То есть, если бы муадзин сказал «спешите на молитву», то на них было бы возложена обязанность явиться на нее, и вам пришлось бы столкнуться с затруднением. Глава. Произнесение азана слепцом в том случае, когда есть кому сообщить ему о наступлении времени молитвы. Хадис под номером 617. Передают со слов Ибн Умара, да будет доволен Аллах ими обоими, о том, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Поистине, Билял произносит азан ночью, поэтому продолжайте есть и пить». Тут речь идет о периоде поста во время Рамадана, пока призыв не начнет возглашать Ибн Мактум. Затем передатчик этого хадиса сказал: «А он был слепым и не начинал призывать к молитве, пока ему не говорили: светает, светает». Глава. Азан после рассвета. Хадис под номером 618. Сообщается, что Абдуллах ибн Умар сказал: «Хафса, да будет доволен ею Аллах, поведала мне о том, что обычно, когда муадзин заканчивал призывать людей к утренней молитве и начинало светать, посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, совершал молитву в 2 легких раката до объявления о начале молитвы». Хадис под номером 619. Передается слов Айши, да будет доволен ею Аллах, о том, что между призывом на утреннюю молитву и объявлением о ее начале пророк, да благословит его Аллах и приветствует, всегда совершал молитву в 2 легких раката. Хадис под номером 620. Передают со слов Абдуллы ибн Умара, да будет доволен Аллах ими обоими, о том, что посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Поистине, Билял произносит азан ночью, поэтому продолжайте есть и пить, пока призыв не начнет возглашать Ибн Мактум».